Если все-таки по каким-то причинам будет 14 или 12, то большинство склонились к тому, что все-таки сделать второй этап в виде там. Но большинство склоняется, что это все-таки, если будет этап, то это будет 6 и 8 или 6 и 6, в зависимости от ситуации. Еще говорите про Черноморец, насколько у команды финансовые, чьи какие финансовые претензии идут? Нет, мы приятно, что было отмечено, что в общем-то при всех сложностях именно к футбольному клубу Черноморец нет никаких претензий, нет ни, ни одного заявления от футболиста и поэтому в общем то все вопросы мы стараемся решать с игроками полюбовно и надеемся, так и будет дальше. Мы действительно значительно омолодили составы, вы, наверное, обратили внимание. На этом фоне зарплатная ведомость стала намного так сказать, легче для владельца клуба и его так сказать, союзников. Поэтому у нас и вообще мы хотим вот то, что, может, я пытался сказать в самом начале нашей встречи, о том, что в идеальном варианте, чтобы мы нашли механизм, чтобы клуб самостоятельно зарабатывал деньги. И, как говорится, сколько сумел заработать, столько и тратил. Вот тот классический фэрплей, который, как вы бы сегодня многие обсуждают, что, как говорится, по одежке протягивал ножки. Я думаю, что именно судьба Черноморца. У нас хорошая материально-техническая база, неплохие возможности заработка, в том числе вот и инфраструктурные. У нас уже в этом году планируется и концерт, и ряд других мероприятий, которые, я думаю, позволят наполнять кассу клуба. И это позволит нам спокойно жить и смотреть в будущее. Этот кризис позволит опустить реальные заработные платы футболистов до разумного уровня, который сегодня мы, мы идем в Европу, и поэтому, естественно, можем себе позволить ориентироваться на ту же Чехию, Венгрию. Я думаю, что сейчас и на трансферном рынке будет совершенно все иначе. Сегодня будет определенный переизбыток предложений по игрокам. Мы даже наоборот считаем, что нахально, что Одесса ну, не обижая другие наши города, нашей страны. Но я думаю, что при равных условиях, то я думаю, многие игроки, в том числе даже взрослые, поедут с удовольствием играть в Одессу, где, в общем-то, море, где хорошие условия, хороший стадион, где выйти приятно. Поэтому, я думаю, еще год, другой, и оно все успокоится. У нас был немножко исковерканный чемпионат, и я думаю, что мы должны его исправлять. Сегодня все переживаем задачи то, что будет жить тот или иной клуб, но, из нашего общения, Черноморец не просто будет жить, а будет развиваться. Так можно сказать? Да, так да, можно сказать. Я думаю, что действительно сегодня даже мне приятно, что это уже молодежь. В последних играх уже, вот, сказать, у них уже, потому что у нас уже играют там ребята 97-го года, и на подходе 98-й год. Поэтому у меня действительно оптимистичное настроение.